Во-первых, я хочу, чтобы были оказана помощь нашим побратимам, которые сейчас пребывают в окружении. Я знаю, что сейчас запускается месседж. Дескать, сложная ситуация на фронте. Дескать, ради спасения Мариуполя нужно пожертвовать его войском. А скажите мне, а раньше действия Генштаба и Минобороны были взвешены, они были мудрыми, они были плановыми, они занимали только те города, которые оставляли сепаратисты. Ценой неимоверных усилий отдельных воинских частей, ВСУ и добровольческих батальонов некоторые города брали штурмом, такие как Иловайс, такие как Попасная, такие как Лисичанск, такие как в Луганской области некоторые. То есть я хочу, чтобы была оказана помощь в деблокировании наших солдат. У них не безразмерный боекомплект и продовольствие. Это первое. Все разговоры о том, что это невозможно, ложь. Второе. Я хочу, чтобы были приняты меры для организации нормального взаимодействия различных родов войск, авиации, танков, артиллерии, пехоты, ВСУ, батальонов милиции. Это взаимодействие ниже всякой критики. Не можете. Идите нахер. Ставьте полковников. Это жизни наших бойцов. Это жизни наших солдат. А сейчас это судьба. Украины. Третье требование, которое я хотел бы предъявить, это немедленно выдать тяжелое вооружение в нужном количестве добровольческим батальонам, тем, которые готовы воевать. Время битв закончилось в марте. Время автоматов закончилось в июле. Сейчас время танков, противотанковых комплексов, ПЗРК и так далее. Есть масса других требований. Могу сказать одно напоследок. Ласка. Пусть воюют те, кто готов умирать за Родину. Люди, которым за 30, за 40, которые готовы сделать этот выбор. Оставьте пацанов, оставьте неготовых людей своим матерям. Посмотрите, скоро по всей Украине будут проходить бунты солдатских матерей. Верните наших детей. Некоторые части неустойчивые бегут. Но ведь есть кому защищать Украину. Да, добровольцы сложные люди. Им не просто повесить лапшу на уши и бросить умирать просто по мановению пальца. Им нужно работать. Но для этого и нужны новые силы в Генштаб и Министерство обороны. Мы ведем войну. И если мы хотим победить, нужно это осознать. Вот это те требования, которые мы хотим предъявить. Вчера был пикет возле возле администрации президента. Я не был организатором этого пикета, потому что я считаю, что каждый должен отвечать за свое. Президент отвечает за внешнюю и внутреннюю политику государства. А у виновников катастроф на фронте, виновников окружения наших бойцов, как говорил товарищ Сталин, есть имя, фамилия и отчество. И давно пора разделить должность начальника штаба и должность руководителя АТО много требований. Но основные – оружие добровольцам, помощь добровольцам и привлечь добровольцев в армию, чтобы победить. Семена, скажите, пожалуйста, чи ожидаете на то, что изменят керівництво АТО и, возможно, министра обороны? Я рассчитываю на то, что всенародно избранный президент, с которым я имел несколько бесед, услышит голос народа, примет верное решение. Я не думаю, что это давление на президента. У него достаточно разума, достаточно мудрости и опыта для того, чтобы принимать решения самостоятельно. Но услышать голос народа в этой ситуации, я думаю, что он как президент равно избранный обязан. Поэтому я надеюсь на то, что мои побратимы будут спасены. Я надеюсь на то, что мы выиграем эту войну. А как это будет делаться? Смены руководства то расстрелом руководства АТО, либо личное руководство в ручном режиме президента. Меня это не интересует.